вождь племени медведя отметил тебя, воин. Поговори с ним. А ты был прав насчет еды в Елесне. Ха, еще бы. Они умеют только людей жечь, а козу прожарить не могут. Да, я ждал такого героя, как ты. Воителя, что знает честь и славу. Ты не из нашего племени, но за твои подвиги я нарекаю тебя его частью. Зов древних завел меня в дальние края. Я до сих пор слышу их слова, сулящие возможность искупить вину за наше давнее поражение на горе Ариат. Будь моим защитником. Иди со мной к леднику. Помоги мне обрести мудрость древних и найти цель для моего сломленного народа. Будь начеку. Этот ледник забрал немало хороших воинов. Я еще не готов.
еще не готов. Противник охранял кровавый камень. Возможно, он нам пригодится.
ошибся в выборе защитника. Пора двигаться дальше. Нет! Не... Ты тот воин, которого... Он уже здесь. Он поглотит и тебя тоже. Не дай... О, нет! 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 Вождь племени медведя, ты откликнулся на зов. Теперь ты мой, как и все, кто приходил сюда до тебя. Когда-то был шаманом племени медведя. Пытался искупить ошибки прошлого. Я искал помощи, но те, к кому я воззвал, поработили меня. Тебе удалось то, что не вышло у меня. Слава предкам! Ты, вождь племени медведя, и твой герой справились. Расскажи, как живет наш народ? Они многим пожертвовали, следуя зову древних. Они страдали, и они познали утрату. Наша сила подвела нас при Ариате. Но вы объединились и многого достигли. Прими мое благословение, неси его племени. Стройте новую судьбу, о прошлом не думайте. Спи спокойно, Кравит, шаман племени медведя.